Всем привет! Это видео для тех, кто любит птиц. Это голубые сороки, которые просто покорили мое сердце. В Иркутске снег и сильный ветер. Еду, конечно, засыпала снегом, она замерзла, но птички сидят, что-то выбирают. Они уже привыкли и каждое утро ждут меня с едой. Хотелось, чтобы и летом птицы помнили то место, где их всегда покормят. Все, всем пока. Смотрите.